Артем, Опять запись пошла. завтра можно... Всем привет! Сегодня видеоблог 365 дней со старухой процентщицей. Всем привет! С вами видеоблог на хате. Сегодня мы на хате у старухи процентщицы. Йоу, летели. Обзор хаты. Вместе со старухой процентщицей идет старик процентщица. Процентщика. Всем привет! И это мой блог «Потолок» и Артем Аносов. Там потолок, здесь Артем Аносов. Пожалуйста, вот там камеру. Ой, я сигарет сломал. Здрасте! Откуда еда появилась? Я что-то в подоконнике валялся, мы подобрали. Да я что-то пиздил, я уж пиздил сидел. Всем привет! Сегодня обзор чипсов, которые у меня во рту. Обзор хаты начинается. Давай видеоблог у кого там на диване, как называется? Где рэперы приходят на диван. Как, Биграшин? До нуля, на хуя, только хуя. Толсовая чекуля. Егор, не охуевай. И найти Пути. Они же не знают, аккуратно двигаться. Топор, пожалуйста, Кир. Куля. Опять присуханный. Они хотят ну нахуй черных дайков! Разбиваю бит. Эй! Лил бабушка. Чё, пацаны, как дела у вас? Чё суете стоит, блин? Почему ты бросил, а ты вместо ответа стал долбить, как дикая обезьяна? Да, вот туда. Я понял. Какого момента, Юр, ты все, сообразил. Когда она вот так вот, Да. Потому что... Да. Да, нет, Нет. О, супер. Что они там буянят, что ли? Нет, они спокойно прямо сидят. Всем привет! У меня видно только вот до подбородка, вот отсюда до подбородка видно. От руки до подбородка. Вот отсюда до подбородка. До подбородка, от руки до подбородка. Всем привет! Это... Да. Потом он забыл. Оказывается, есть лёрта, которую он до этого приготовил. Всем привет! Всем привет! С вами канал booktrailer.ru. Блин, приближай. Всем привет, с вами booktrailer.ru. Сегодня мы снимаем наш очередной буктрейлер. Сегодня мы пришли для этого специально с самого утра к Карине домой. Он Карина, заглавный Кирилл. Короче, снимаем, продолжаем. Снимать нелегко, условия нелегкие.
Но тем не менее, я надеюсь, у нас все получится. Пойдемте на съемочную площадку. Батарейка закончилась. Кирилл, улыбайся, это реклама. А, супер вообще. Супер. Кирилл. Блин, зум офигенный вообще. Офигенный зум. А ты нахуя ты не прыгаешь? Блять, ебаный платок он. Сука. Что скажете, как вам сделать? Чудесно. Эх, оператор замечательный. Бесподобно. Сценарист еще лучше. Костюмер, блядь. Твоя зуб огромная. Че, Гуф, почему не куришь? Я покурил уже. Все, нахуй. И все, и падай, падай. Он умер. Падай, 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 падай. Вот это снимай, да. Да, трейлер. Мне кажется, я буду хочу. Пожалуйста, отчип Артем. Гуф, ты ебанутый, блядь, на голову, сука. Что делаешь? Ты зачем собаку снимать? Да возьми. Так, что там снимаешь? Где? Артем, вот и никто не останавливал. Чё ты, Не знаю, я не могу. Ну чё ты, блядь? Не такой... Говно ты, блядь, а не человек. О, бля, упал. Уронили! Блядь, уронили! упала бы, бабку упала. Я всегда охуенно лицо, иди нахуй. Ты дурак. Притчик Давид. Ты дур, сына, блядь. Скажи, что вы видели, что вообще. Стоит. А я плачу. Карин, стань туда. Иди ты от Кира хоть на минуту, иди от Кира хоть на минуту, блядь, стань туда. Нокаут. Лодку. Лодку, блядь, нахуй, пошел. Давай. Я даже на носочки встану. Нет, кричите что-нибудь и махайте руками. Нет, не может быть! За ним! Назад. За ним! Сука, ты... Ты дур, сына, блядь. Прикольненько, прикольненько. Всем привет! Сегодня у нас видеоблог названием, да, на хате. Вот, название, на хате. Сегодня мы в гостях у бабки-процентщицы. Вот. Колоритный диван на заднем плане, подушечка специально для головы. Ну и в принципе больше тут ничего нету. Что сказать еще? Смотрю на себя.